Привет, друзья! Желтый, зеленый, красный, голубой. 1, 2, 3, 4. Поехали! Желтая машинка едет навстречу другой машинке. Ой, что же они собираются делать? Ребята, не ссорьтесь. Лучше иди с мячиком поиграй. Вот так. Юху! Ой, Кегли, это что, боулинг? Или же это футбол? Вот так. Отлично! Все мячики рухнули на пол. Теперь снова стена из мячика. Или же, что же эта машинка задумала? Разгон и прыжок! Вау! Вот это да! Как он крутится! Скажите, здорово, ребята! Теперь дорожка из мячика. Кегли и трамплин. Вот так. Какая красивая желтая машинка. Снова разгон и прыжок. Только эти машинки могут так здорово прыгать. Ого, какой большой мяч попрыгал. Но их тут много. На этой игровой площадке очень много различных мячиков. И даже животные. Юху! Прыг-скок! Вы посмотрите, какие у этой машинки большие колеса. Для чего же они ей такие нужны? Скорость она большую не развивает. Ага, она, видимо, здорово прыгает. И она очень сильная. Вы посмотрите, что она начинает делать. Эти машинки для нее как букашки. И у молнии Маккуина тоже такие колеса. Машинка хоть и с большими колесами, но не такая уж она и сильная. Трактор наверняка сильнее будет. Футбол мячиками. Вау! Отличный прыжок, без всяких-либо переключений. Ого, как много мячей для боулинга! Прыжок! Мячики! Ого, как их много! С ними можно играть! Юху! Кегли! Ой, какая твердая кегля! Не получилось с ней поиграть. Вот плохая. Ой, вы посмотрите, какой маленький, миленький машинка. Это ж Смарт? Это маленький Смарти. Ого, как эта машинка быстро умеет разгоняться. Прыжок! Вот это да! Это лучший прыжок за всю историю. Никому не получалось так здорово прыгнуть. Вот это да! Вот что значит, ребята, маленький, но все равно очень ловкий и очень быстрый. Вот так! Он
как ракета, как птица. И чем-то напоминает, ой, ау, маленькую мандаринку. Вот так, ловко. Классная маленькая машинка. Упс. Для нее этот мяч оказался очень тяжелым. Ведь она маленькая и очень хрупкая. Но быстрая, шустрая, как молния. Юху! Ого, сколько мячиков! По сравнению с машинкой, они вообще огромные! Все машинки стали в ряд.